Основные проблемы, с которыми пациенты обращаются к врачу-сомнологу, чаще всего это синдром обструктивного апноэ сна, бессонница, нарушение циркадных ритмов сна. Основными симптомами синдрома обструктивного апноэ сна является храп, остановки дыхания во сне, также прогрессирует дневная сонливость, повышение массы тела и снижается работоспособность, повышается утомляемость. Достаточно провести во время ночного сна, как в домашних условиях, так и в клинике, так называемый респираторный мониторинг, который представлен аппаратом, в данном случае у нас сомночек, который фиксируется на руку, и пульсоксиметр, и, естественно, канюли фиксируются в нос и за уши. И в течение ночного сна проводится диагностика дыхания во сне. То есть мы можем определить сатурацию и есть ли нет храпа и остановки дыхания. И уже, естественно, по результатам данного метода диагностики определяется степень нарушения дыхания и, естественно, выбирается метод лечения. Либо это консервативный, либо оперативное лечение, и при средне-тяжелой степени даже СИПАП-терапия. То есть СИПАП-терапия, вот представлен аппарат, компрессор, увлажнитель, через трубку и маску подается воздух в дыхательные пути, и, так скажем, методом расправление дыхательных путей храп устраняется первую же ночь, остановки дыхания устраняются первую же ночь. Мы рекомендуем в нашей клинике проводить пробное лечение. И уже по, так скажем, по результатам приемлемо или неприемлем данный метод лечения пациенты уже используют в дальнейшем в течение какого-то периода, а может быть даже в течение всей жизни СИПАП-терапию. Естественно, он уже пользуется затем в домашних условиях вот с помощью этим прибором. Приборы уникальные, в данном случае это оборудование экспертного класса, даже PrismaLab, который может подбирать разный режим лечения необходимый, даже вплоть до лечения таких серьезных заболеваний, нарушения дыхания, как при нейромышечных заболеваниях, при спинальной мышечной атрофии, боковом амиотрофическом склерозе. И, естественно, пациент пользуется вот уже этим прибором, но с регулярным посещением врача-сомнолога с целью оценки эффективности терапии. Так как, во-первых, здесь есть вот флеш-карта, которая позволяет даже дистанционно контролировать лечение, и достаточно отправить файлы с этой картой, и мы можем даже дистанционно определить, пользуется ли пациент СИПАП-терапией, насколько эффективно, и даже поменять, если такая есть необходимость, настройки в лечении. Где бы ни был пациент, если у него есть доступ к интернету, он может, естественно, вот таким образом связаться с врачом-сомнологом. Несомненно, метод так называемой СИПАП-терапии требует привыкания, метод неординарный, так как, тем не менее, то есть маска на лице, естественно, и народное тело вот таким образом фиксируется с помощью ремней, но при средней тяжелой степени, когда у пациентов резко выражена дневная сонливость и однозначно идет, так скажем, снижение жизненной активности, этот метод лечения очень эффективен, так как у пациентов уменьшается дневная сонливость и, естественно, улучшается настроение. И пациент иногда даже снижается цифра артериального давления, и однозначно уменьшаются риски таких серьезных заболеваний, как инсульт, инфаркт и риск засыпания за рулем